Сколько будет стоить купить в Китае и привезти партию из 100 оригинальных болгарок Makita 9558 HNG? Закупочная цена в Китае составляет 333 юаня, тогда как доставка одной единицы до Москвы обойдется в 42. Итого мы получаем, что выкупить и доставить быстрой доставкой 12-15 дней одну болгарку до Москвы будет стоить 375 юаней, а партия из 100 единиц обойдется в 37 500 юаней. Если же вас заинтересовала данная болгарка, либо любой другой оригинальный инструмент Makita и не только из Китая, то можете обращаться к нам по контактам, которые есть в шапке моего профиля.